하나님의 말씀이 깨달아지고 이해되는 은혜를 허락해 Дай 주옵소서. благодать и понимание Слова Твоего. 이 땅 가운데에서 하나님의 말씀으로 승리하도록 역사하여 주옵소서. Благослови действия, чтобы мы имели победу на этой земле через Слово Божие. 하나님께 귀한 예물 올려드립니다. Мы приносим Тебе драгоценные приношения. 하나님의 소원을 이루는 예물 되게 하여 주옵소서. Пусть эти приношения пойдут на славу Твою. 하나님께 예물 드린 모든 우리 성도님들의 기도의 제목을 기억해 주옵소서. Благослови, услыши наши молитвы, которые мы Тебе возносим. 그 기도의 제목을 들으시고 응답하여 주옵소서. И дай нам на них ответ. 예수님의 이름으로 В 기도드렸습니다. имя Иисуса Христа молимся. 아멘. 베드로전서 4장 12절에서 19절 말씀 같이 보시겠습니다. Мы рассмотрим Слово Божие, это 1 Петра, 4 глава, 베드로전서 4장 12절에서 19절 말씀. 12 по 19 стих. 1 Петра, 4 глава, с 12 по 19 стих. Это Новый Завет, у меня страница 176. 이거 보드마커 없나요? 보드마커. 네, 베드로전서 4장 12절에서 19절까지 말씀 우리 한 목소리로 함께 봉독하도록 하겠습니다. Вместе прочитаем. 시- Возлюбленные, 사랑하는 자들아 너희를 연단하려고 오는 불시험을 이상한 일 당하는 것 같이 이상히 여기지 말고 오히려 너희가 그리스도의 고난에 참여하는 것으로 즐거워하라. 이는 그의 영광을 나타내실 때에 너희로 즐거워하고 기뻐하게 하려 함이라. 너희가 그리스도의 이름으로 치욕을 당하면 복 있는 자로다. 영광의 영 곧 하나님의 영이 너희 위에 계심이라. 너희 중에 누구든지 살인이나 도둑질이나 악행이나 남의 일을 간섭하는 자로 고난을 받지 말려니와 만일 그리스도인으로 고난을 받으면 부끄러워하지 말고 도리어 그 이름으로 하나님께 영광을 돌리라. 하나님의 집에서 심판을 시작할 때가 되었나니 만일 우리에게 먼저 하면 하나님의 복음을 순종하지 아니하는 자들의 그 마지막은 어떠하며 또 의인이 겨우 구원을 받으면 경건하지 아니한 자와 죄인은 어디에 서리요. 그러므로 하나님의 뜻대로 고난을 받는 자들은 또한 선을 행하는 가운데 그 영혼을 미쁘신 창조주께 의탁할지어다. 네, 감사합니다. 창세기 3장의 근본 문제로 모든 사람이 하나님을 잃어버리게 되었습니다. Из-за событий в Бытие 3 главы все люди оставили Бога. отошли от Бога. 그래서 이 땅을 살아가는 모든 사람들은 고난당하게 되었습니다. Именно поэтому все к людям пришли страдания. 하나님을 잃어버린 영적 문제 가운데 빠졌기 때문입니다. Почему? Да потому что потеряли Бога и попали в духовные проблемы. 그 속에서부터 마음과 생각이 다 무너지게 되었습니다. Из-за духовных проблем человеку пришли душевные страдания и плотские. 약을 먹지 않으면 잠을 자지 못하는 인생 되었고요. Люди сегодня страдают от бессонницы, принимают антидепрессанты. 약을 먹지 않으면 분노를 조절하지 못하는 상태가 되었고요. Очень многие люди без таблеток не могут победить гнев и злобу. 우울증, 조울증, 환상, 환청 같은 문제에 많은 사람들이 시달리게 되었습니다. Сегодня очень многие люди подавлены депрессией, агрессией, видят ужасы, кошмары. 하나님을 잃어버린 것에서부터 시작되어진 문제죠. Эти все проблемы пришли с момента, когда человек оставил Бога. 그래서 많은 사람들의 육신과 삶이 무너지게 됩니다. Именно поэтому у людей пришли проблемы плотские и проблемы в жизни. 제가 예전에 손보동에서 한번 복음을 전한 일이 있어요. Когда-то я проповедовала на Сумидоне. 식당에서 그릇 닦는 아주머니를 만났어요. Я проповедовала женщине, которая работала в ресторане посудомойки. 복음을 전하는데 이분이 펑펑 우세요. И вот я стал передавать ей благую весть, у нее текут слезы. 집에 아들이 3명이 있대요. И говорит, у нее дома 3 сына. 다 30대. И все мы, меньше 30 лет. 근데 요 3놈이 집에서 뭐 하고 있냐면 한 놈은 TV 보고 한 놈은 자고 한 놈은 컴퓨터 게임하고 있대요. И чем они занимаются? Один спит, один телевизор смотрит, а один играет в игры на компьютере. 자던 놈이 일어나면은 TV 보던 놈은 자러 가고 컴퓨터 하던 놈은 TV 보러 가고 자던 놈은 컴퓨터 하러 가는 거예요. И они вот меняются. Сын, который спал, просыпается, на его место идет, который играл
играл за компьютером, а который играл за компьютером, он идет на место смотреть телевизор. 아무도 일하러 안 나가는 거예요. То есть никто из них не работает. 그리고 이제 50대 후반 대신 엄마 혼자 나가서 그릇 닦고 있는 거예요. И представляете, маме, которой чуть старше 50 лет, она идет в ресторан и моет посуду, чтобы кормить своих сыновей. 근데 놀라운 사실, 이 친구들이 고등학교 다닐 때 공부도 잘했대요. Но знаете, что интересно? Когда они учились в школе, они были хорошими учениками, то есть умными. 대학도 4년제 대학 다 나왔어요. И все закончили универ. 근데 직장 생활을 못 하는 거예요. Но нигде не могут адаптироваться в местах работы. 뭔가 알 수 없는 무기력에 딱 사로잡혀가지고 일 못하고 그냥 집에서 쉬고 있는 거예요, 날마다. То есть они до такой степени вот бессильные, да, что не могут работать и целыми днями сидят дома и занимаются. Телевизор смотрят, спят и играют. 그냥 뭐 하루 이틀 그러고 있으면 이해하겠죠. Но если бы это было, например, день-два, можно было бы понять. 1년이 넘도록 2년이 다 돼가도록 그러고 있는 거예요, То есть, 아들들은. но это уже продолжается и год, и два на протяжении нескольких лет. 뭔가 알지 못하는 실패, 뭔가 알지 못하는 이 안 되는 문제가 인생에 막 오고 있는 겁니다, 지금. То есть люди сегодня настолько повержены вот этими проблемами, что к ним пришло невидимое поражение, которое они не знают причин, от чего. 그래서 지금 세상은 다 고난당하고 있습니다. И сегодня весь мир находится в страданиях. 이 고난 가운데 저와 여러분들도 과거에 다 있었어요. И когда-то в прошлом мы тоже были в таких страданиях. 그런데 우리가 어떻게 그 고난으로부터 빠져나올 수 있었습니까? Но как же мы могли освободиться от этих проблем? 예수님께서 우리를 위해 고난 당하셨기 때문에 그렇습니다. Мы освободились, потому что Иисус взял на себя наши страдания. 예수님은 이 땅에 고난받기 위해서 오셨고 죽기 위해 오셨어요. Ведь цель Иисуса на этой земле была в том, чтобы взять на себя наши страдания и наши проблемы и умереть на Голгофском кресте. 십자가에서 우리를 위해서 고난 당하시고 보혈을 흘려 주십니다. Он пролил свою кровь на Голгофе ради нас 그리고 우리를 위해서 생명을 내어 주십니다. и отдал свою жизнь ради нас. 그 결과로 우리의 모든 고난의 문제가 끝나게 됩니다. И в результате этого Он взял на себя все наши страдания. 주님의 죽으심으로 말미암아 우리가 다시 하나님을 만나게 됩니다. Через смерть Иисуса мы снова встретились с Богом. 하나님을 잃어버린 영적 문제에서부터 마음과 생각, 삶과 육신의 문제가 오게 됐다고 제가 말씀드렸죠. Ведь я сказала о том, что человек оставил Бога, к нему пришли духовные проблемы, проблемы в жизни, проблемы душевные. 그런데 예수님이 십자가 위에서 우리를 위해 피 흘려 주시고 고난 당하시고 죽으심으로 말미암아 우리가 하나님을 다시 만나게 된 겁니다. Но Иисус пролил на Голгофе свою кровь за нас, был распят и умер, и поэтому мы встретились с Богом через Иисуса. 하나님이 주시는 은혜와 하나님이 주시는 평안함 가운데로 우리가 들어가게 된 거예요. Встреча с Богом дает нам мир и покой. 여기에서부터 우리 인생의 마음의 문제, 생각의 문제, 삶과 육신의 문제가 끝나버리게 된 겁니다. И вот через веру в Иисуса мы совершенно получили решение проблем душевных, духовных и жизненных. 그래서 우리는 예수님을 모든 문제 해결자라고 부릅니다. Поэтому мы говорим, что Иисус есть Христос, решение всех проблем. 주님이 우리를 위해서 본인이 대신 십자가에서 고통 당하심으로 우리 인생에 와 있는 모든 고통의 문제가 끝나버린 То 거예요. есть Иисус, Он взял уже на себя эти страдания, и поэтому наши страдания, это не наши страдания, это мы их отдали Богу Христу. 그런데 우리가 예수님 만났다고 해서 우리 인생에 고난이 그럼 오지 않습니다. 오지 않는 건 아닙니다. Но это не означает, что уверовав в Иисуса в нашей жизни нету страдания и проблем. 여러분, 세상 사람들은요, 인생에 고난이 오잖아요. 그 속에서 낙심하고 무너지고 좌절합니다. Вы знаете, когда к неверующим приходят страдания и проблемы, к ним приходит разочарование, бессилие и поражение. 그런데 하나님의 자녀는 다릅니다. Но у детей Божьих иначе. 여러분, 다윗은 이렇게 고백합니다. Давид исповедовал. 사망의 음침한 골짜기를 다닐지라도 자기는 걱정하지 않는데요. И
И даже если пойду в долину и смертную тень, не убоюсь зла. 주의 지팡이와 막대기가 나를 안위하시기 때문이다. 이렇게 말합니다. Потому что твой жезл и твой посох, они оберегают меня. 그러면서 하나님께서 나를 푸른 초장과 맑은 물가로 인도하십니다라고 고백해요. И дальше говорится о том, что и ты проведешь меня, и даже пойду в долину и смертную тень, и не убоюсь зла. 세상 사람들은 인생의 문제가 탁 오면 그거에 매여가지고 인생이 팍 하고 자빠지거든요. Ведь для неверующего человека, к которому приходят проблемы, они повязаны этими проблемами, падают и разрушается их жизнь. 하지만 하나님의 자녀는 고난에 매이지 않고 도리어 고난 가운데 승리하게 하십니다. Но знаете, для детей Божьих страдания другие. Мы не впадаем в эти страдания, а через эти страдания мы имеем победу. 저희 아버지가 제가 고등학교 다닐 때 돈을 많이 버셨어요. Когда я учился в старшем классе, отец мой много зарабатывал денег. 집도 사고 땅도 사고 차도 사고 빚도 갚고 막 다 하신 거예요. Купил дом, землю, машину, заплатил долги. 그 제가 이제 대학교 들어갔을 때 아버님이 저한테 용돈으로 현금으로 막 50만 원씩 주셨어요. Когда я поступил в универ, папа мне давал деньги на расходы по 500 тысяч в то время. 그러니까 20년 전에 제가 대학 다녔거든요. А 20 лет назад я ходил в универ. 그때 당시 지갑에다가 현찰을 50만 원씩 꽂아 주셨어요. 항상. И вот в то время папа давал мне деньги на расход, кошелек мне положил именно наличкой, да, 500 тысяч вон. 그 제가 지금 몸매가 좀 아름다운데 Сейчас я очень стройный мужчина, 그때는 이렇게 날씬했었거든요. а в то время я был очень таким худеньким. 그리고 아버지가 주신 차도 있었고 지갑에 돈도 많고. Ну, то есть у меня была и машина, которую папа мне дал, и деньги в кошельке всегда были. 한마디로 대학에서 Да, другими словами, в универе все бегали за мной, я был в почете. 그 친구들 막 밥 사주고 Всегда платил за еду, когда мы ходили с друзьями кушать. 막 여자들 태워서 집에 보내주고. Студентки, значит, садились в мою машину, я довозил их до дома. 한마디로 인기 짱이었거든요. Ну, другими словами, я был вот таким, знаете, как это говорится. 그랬는데 우리가 이제 예수 믿기 시작한 지 얼마 안 됐을 때였거든요. Это все было до того, как я еще не уверовал в Иисуса. 야, 그래서 우리 예수 믿기 잘했다 이런 생각했어요. И после этого я уверовал в Иисуса и подумал, о, как здорово, что я верю в 역시 Иисуса. 하나님을 잘 믿고 예배 잘 드리고 헌금 많이 하니까 하나님 축복하시네 이러면서 우리 열심히 예수 믿는 겁니다. Да, и я стал веровать в Иисуса, да, и думал, вот классно, хорошо верую, на богослужение прихожу, приношение приношу, и Бог дает нам благословение. 그런데 어느 날 아버지 사업이 쫄딱 망한 거죠. Но однажды бизнес отца пришел крах. 군대 갔다가 돌아왔는데 아파트가 사라졌어요. После того, как я уже отслужил в армии, квартиры не стало. 집에 차가 3-4대 있었는데 차가 다 없어졌어요. Было дома 3-4 машины, остались без машины. 그리고 집에 가보니까 집이 다 무너져 가고 있어 지금. И живу в таком старом доме, где нужно сделать ремонт. 전기가 끊기고 수도가 끊기고. Света нету, воды нету. 그 여러분들 이렇게 그 돈 못 갚으면은요 집에 있는 물건들에다가 이렇게 빨간 표딱지 붙이잖아요. Вы знаете, в Корее есть такое, что если человек не погасит вовремя кредит, к нему придут и арестуют все имущество. 그러니까 우리 집에도 공무원들이 와서 빨간 표딱지 붙이고 И 그랬거든요. вот тоже было в доме пастыря. То есть везде висели вот эти красные наклейки, что говорилось о том, что это имущество уже не конфискуют. 그러니까 예수 믿고 쫄딱 망하게 된 거예요. Другими словами, уверовав в Иисуса, пришло все к поражению. 근데 그때가 언제였냐면 우리가 종교 생활을 벗어나서 복음이 뭔지를 깨닫는 기회가 된 겁니다. Но это было время, когда мы освободились от религиозной жизни и узнали, что значит благая весть. 많은 사람은 예수 잘 믿고 성공하고 돈 많이 벌기를 원합니다. Ведь многие люди хотят уверовать в Иисуса, иметь успех, много денег. 그러다 보니까 하나님을 잃어버린 이 땅의 고난이 뭔지 알지 못해요. Но не знают о том, какие пришли страдания в жизни человека без веры в Иисуса. 내가 진짜 예수 믿어야 될 이유가 뭔지 알지 못한 채 교회 다니는 거예요. Многие сегодня верующие ходят в церковь, не знают причины, для чего нужно верить в Иисуса. 그때 아버지 사업이 다 망하고 나서 제가 교회를 한동안 안 갔어요.
После того, как бизнес отца пришел в крах, я не ходила некоторое время в церковь. 하나님께 너무 실망이 돼가지고. Почему? Потому что я разочаровался в Боге. 그래서 뭐라 생각했냐? 하나님 살아계신 거 맞냐? 제가 늘 물어봤거든요. И 하나님. поэтому я всегда спрашивал себя и задавался вопросом, вообще жив ли Бог, есть ли Он? 하나님 살아계신 거 맞으면 우리 아버지 사업 다시 일으켜달라고 기도했어요. И я молился и сказал, Господь, если ты живой, снова возроди бизнес отца. 근데 아무리 기도하고 기다려도 아버지 사업이 나아지질 않는 거예요. Но сколько бы ни молился, сколько бы ни ждал, бизнес не пришел к возрождению. 그래서 교회를 떠났다니까요. И поэтому я вообще перестал ходить в церковь. 그리고 게임을 하기 시작한 겁니다. И стал с того времени играть в компьютерные игры. 나한테 교회 가라 소리 하지 마! 이러면서 맨날 술 마시고 여자 만나고 그랬던 거예요. И я сказал, не говорите мне ходить в церковь. Я впал в алкоголь, я встречался с женщинами и впал в игроманию. 지금 와서 생각하면은요. 만약에 아버지 사업이 망하지 않았다면 내가 성경에 말씀하시는 그리스도를 바로 바라볼 수 있었을까? 이런 생각해요. Я иногда задумываюсь и думаю, если бы бизнес отца не пришел в крах, знал бы я о Христе. 그 인생의 실패와 고난이 사실은 나로 하여금 예수 그리스도의 복음을 올바로 깨닫게 되는 기회가 됐던 거예요. На самом деле вот это испытание дали мне шанс узнать истину, которая есть о Иисусе Христе. 그래서 저는 이 다윗이 한 말이 이해가 됩니다. Поэтому я понимаю слова Давида. 사망의 음침한 골짜기인 줄 알았는데 하나님이 푸른 초장으로 내 인생을 인도하셨던 거예요. И даже если пойду долину смертную тени, не убоюсь зла. 또 욥이라는 사람은 이렇게 고백합니다. Иов тоже исповедовал. 그가 나를 단련하신 이후에 내가 황금같이 나아오리라 이렇게 말합니다. 그러니까 인생에 오는 모든 고난을 통해서 하나님이 나를 단련하셔가지고 나를 더 견고하게 하신다. Иов говорил о том, что раньше я только ухом слышал про Бога, но теперь я увидел это реально в своей жизни. 욥이 어느 날 자기 자녀들을 한 번에 다 잃어버렸거든요. В один день Иов потерял все, детей. 이제 아들들이 모여서 파티하고 있는데 집이 무너지면서 아들들이 다 죽은 거예요 한 번. В доме Иова был пир, где собрались дети и множество гостей. Этот дом внезапно обвалился, и все там погибли. 그러니까 하인이 와서 욥에게 말합니다. 욥이여, 당신 아들들이 다 죽었습니다. И вот раб прибежал к Иову и говорит, типа, господин, все твои дети умерли. 근데 이 하인이 그걸 말하고 있는 도중에 또 다른 하인이 들어와요. Но пока раб говорил о смерти детей, прибежал еще другой раб к Иову. 도적들이 와서 당신 재산을 다 빼앗아 갔습니다. Пришли воры и разбойники и разграбили все твое имущество. 그러니까 하루아침에 아들들도 다 잃어버리고 재산도 다 잃어버린 거예요. В один из дней Иов потерял и детей, и имущество. 너무 충격을 받아가지고 욥의 몸에 건강도 무너져 내립니다. То есть он был так шокирован, что к нему пришли проблемы со здоровьем. 여러분들 인생에서 자녀 없어지고 돈 없어지고 건강 없어졌다. 다 잃어버린 거 아닙니까? Да, представляете, вот если человек потерял детей, имущество и здоровье, это значит, что он все потерял. 욥한테 이런 일이 벌어진 거예요. Вот у Иова так и случилось. 근데 욥은 이 문제를 두고 뭐라고 말했냐? 하나님이 나를 단련시키시고 계신다 이렇게 말했어요. Но что сказал Иов, глядя на эти проблемы? Бог закаляет меня, Он делает меня более твердым. 그래서 자기를 순도 99.9%짜리 황금으로 만드시듯이 나를 단련시키신다 이렇게 말했습니다. То есть, если посмотреть, да, когда вот изготавливают золото, чтобы его сделать качественным, его расплавляют, переплавляют, вот так же Иов говорил и про Бога. 그래서 이 고난 가운데 하나님 바라보기를 쉬지 않았고요. 나중에는 결국 이전에 있던 것보다 더 큰 축복들을 받게 됩니다. И вот через эти страдания Иов взирал на Бога, и Бог благословил его в 2 раза больше. 요셉은 어떤 고난을 당했습니까? Если посмотреть на Иосифа, 형님들이 요셉을 팔았거든요. родные братья продали его. 그래서 노예도 되고 감옥도 가게 됩니다. Продали его, он стал рабом, он попал в тюрьму. 그랬는데 나중에 그 요셉의 아버지 야곱과 그다음에 요셉의 형제들이 다 애굽 땅에 와서 요셉하고 같이 살게 되잖아요. Но вы знаете, что случилось в конце? Иаков и его братья приехали в Египет и стали жить вместе с Иосифом. 근데 아버지 야곱이 어느 날 돌아가시게 됩니다. Но однажды Иаков умер. 그러니까 이제 요셉의 형들이
두려워 떨기 시작하는 거예요. И вот братья Иосифа испугались. 지금까지는 아버지 야곱이 살아 계셔가지고 저 요셉이 우리를 안 죽였는데 아버지가 돌아가셨으니까 이제 저 요셉이 우리를 죽일 게 아니냐 이렇게 고민하게 된 겁니다. Они стали задумываться и переживать о том, что Иосиф не убил нас, потому что был отец. А Крест- теперь отца нету, может быть, он нас теперь убьет, ну, отомстит нам. 그래서 요셉의 형들이 요셉을 찾아가요. И вот братья Иосифа пошли к Иосифу 아버지 돌아가셨지만 우리 죽이지 말아라 이렇게 부탁을 합니다. и говорят, вот хотя папы теперь нету, но ты не забирай наши жизни. 그때 요셉이 이런 말을 합니다. И тогда Иосиф говорит, 형님들은 나를 죽이려 했습니다. вы хотели мне причинить зло, 하지만 나는 형님들을 죽이지 않겠습니다. но я не убью вас. 도리어 우리 민족, 우리 가족들 모두를 살리는 응답을 내가 받겠습니다. Почему? Потому что я получила ответ спасения моей семьи и моей земли. 요셉은 고난을 통해서 하나님의 소원과 뜻을 성취하는 응답을 받았습니다. Иосиф через страдания увидел исполнение Божьего плана и увидел волю Божью на свою жизнь. 예수 이름을 전하고 내가 그리스도로 살아가는 것 때문에 때로는 고난당할 수도 있습니다. Когда мы проповедуем о Иисусе Христе, к нам могут прийти страдания. 하지만 그런 하나님의 자녀들에게 하늘의 상급이 크다라고 말씀하십니다. Но в Библии говорится, что эти страдания приведут нас к великой награде на небесах. 우리 담임 목사님이 되게 재밌는 이야기 하셨어요. Наш главный пастырь сказал, 여러분들 천국에 뭐 가져가실 수 있어요? что вы можете забрать с земли в рай. 자, 여러분들 통장에 돈 있죠? У вас же есть на банковских книжках деньги. 살고 있는 집도 있죠? У вас есть дом, в котором вы живете. 끌고 다니는 차도 있죠? Есть машина, на котором вы ездите. 땅에 있는 분도 있을 겁니다. Все, есть все это в этом мире на земле. 천국 갈 때 그 중에 하나라도 가져갈 수 있겠습니까? Но когда вы пойдете в Царство Небесное, из этого перечислено, что вы сможете с собой забрать? 다 놓고 가야 돼요. Да ничего. 근데 딱 한 가지 가져갈 수 있는 게 있어요. Но есть одно, которое вы можете взять в Царство Небесное. 하나님이 전도자를 위해서 예비하신 상급은 가져갈 수 있어요. То есть вы сможете забрать награду, которую Бог приготовил ради благовестника. 여러분들이 예수의 이름을 전하고 그리스도의 이름을 전할 때 고난 받을 수 있습니다. Когда, может быть, так случится, что когда вы будете проповедовать о Иисусе Христе, к вам придут страдания. 이번 주에도 저 현장 다녀왔거든요. 복음 전하러. Мы вышли на этой неделе на компанию Благой Вести 어떤 아저씨를 만났어요. и встретились с одним мужчиной. 제가 안녕하세요. 저는 목사입니다. 복음 전하러 왔습니다. 이렇게 말하니까 그분이 저를 엄청 한심한 눈으로 보시더라고요. И я сказала, здравствуйте, я пастор, я хочу вам передать благую весть. Он на меня смотрел очень злобными глазами. 에이 이러시면서 И он говорит, 현장에 나가서 아이고 목사님 어떻게 이렇게 복음 전하러 오셨습니까? 하면서 나를 칭찬해 주는 사람이 한 명이 없어요. то есть никто даже на месте действия, я не встретил человека, который бы сказал мне вежливо, о, да, пастор, вы пришли передать благую весть. 다들 손가락질하고 욕하기도 하고 외면합니다. Ругали меня, игнорировали меня. 아니 이 좋은 복음 말해주는데 욕도 먹고 있어요. То есть вот мы пришли передать благую весть, да, а нас ругают. 처음 제가 교역자가 돼서 전도하러 나갔을 때는 엄청 낙심되더라고요. 화도 на고. Когда я впервые стал лидером в этой церкви, стал проповедовать, на меня люди стали так указывать, я пришел к разочарованию. 아, 내가 왜 욕을 먹어야 되지? 막 짜증나더라고요. Я очень сердился и думал, почему же за благую весть я должен принимать такие оскорбления. 근데 지금은 기쁨으로 나갑니다. Но сейчас выхожу с радостью на компанию Благой Вести. 세상이 알지 못하는 영적인 비밀을 전달한다는 자부심과 자존심을 가지고 나갑니다. Почему? Потому что у меня есть уверенность и гордость за то, что я передаю благую весть, о которой миру неизвестно. 욕하는 사람, 손가락질하는 사람 많지만 괜찮습니다. Ну пусть и многие люди указывают на меня пальцем, ругают меня, но меня это никак уже не тревожит. 하나님이 전도자를 위해서 예비하신 상급이 천국에 있기에 상관없습니다. Почему? Потому что есть награда благовестника, которую Бог приготовил, награда в Царстве Небесном. 성도들에게 고난은 올 수 있지만 그 고난에 매이지 않는 귀한 응답 누리시기 바랍니다. Я желаю, чтобы и вы тоже вот эти страдания, когда к вам придут, да, не обвязывались ими, а имели над ними победу.
도리어 전도자의 인생을 살아가면서 오는 고난을 기뻐하시고 감사하시기 바랍니다. Потому что я желаю, чтобы наоборот вы с радостью принимали эти страдания, с благодарностью. 우리 한번 옆에 있는 분들과 인사하겠습니다. А мы поприветствуем друг друга. 고난 속에서도 낙심하지 마십시오. 고난 속에서도 낙심하지 Давайте не 마십시오. будем обвязываться страданиями, 같이 인사 나누겠습니다. а поприветствуйте друг друга. Да? Не будем обвязываться страданиями. 하나님이 함께 하심을 기억하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы помнили, что Бог, Он всегда вместе с вами, в любой ситуации и в любом месте. 제가 한번 기도하고 말씀 마치겠습니다. Я помогу. 사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, благодарим Тебя за Твою благодать. 인생에 고난 오더라도 낙심하지 않도록 축복해 주옵소서. Благослови, чтобы мы не были повязаны этими проблемами и страданиями. 복음 전할 때 오는 고난 속에 기뻐하며 감사하게 하옵소서. Благослови, чтобы когда мы выйдем на тему благой вести, мы были рады тому, что мы благовестим о Христе. 지금도 살아서 우리와 함께 하시는 하나님을 바라보는 믿음을 허락해 주옵소서. Дай нам веру взирать на Бога живого, который и сейчас вместе с нами. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 А 은혜와 сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа, 하나님의 크신 사랑과 бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 내주 인도하심이 общение водительства Святого Духа, 고난 중에도 낙심하지 않으며 승리하기를 원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который желает иметь победу над страданиями, 그 가문 후대 산업 위에 над нашими семьями, бизнесами, с нами работой, детьми, 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. прибудут отныне и во веки. 아멘. Я хотела спросить,